У фізкультурно-оздоровчому комплексі міста Родинське і досі триває капітальний ремонт, який повинен був закінчитися ще у минулому році. 9 мільйонів гривень були виділені з Державного фонду регіонального розвитку. Кураторами цього ремонту є Покровська міська влада. Згідно з тендерною документацією, всі роботи повинні були закінчитися на пізніше 31 грудня 2018 року. Але за доброю традицією термін ремонтних робіт продовжили до кінця 2019 року. А кошторис був збільшений до 12 миллионов гривен. Родинский городской ФОК являлся зданием, где проводили свои занятия несколько секций. Здесь занимались волейболисты, футболисты, дзюдо, тренажеры, секция бокса. Покровский городской совет затеял ремонт здесь в августе месяце. По документам, по договорам в декабре 2018 года они должны были закончить его. Но сегодня у нас 7 февраля, мы видим, что ничего не закончено. Детям и тренерам негде заниматься. То есть вот цинизм покровской власти превышает все рамки. То есть они заставляют бюджетников, людей бегать марафоны, рассказывают о том, что они заботятся о здоровье, о спортсменах. А такой замечательный комплекс города Родинское находится в ремонте. І коли закінчиться ремонт, непонятно. Тож поки тривають ремонтні роботи, мешканці міста впродовж тривалого часу не мали можливості повноцінно займатися спортом. Нещодавно частину комплексу відкрили в тестовому режимі. 7 лютого очільниця Родинського Катерина Андрійченко разом з міськими депутатами побували на місці ремонту. Як саме працює сьогодні ФОК, дізнавалися журналісти телебачення Капрі. Сейчас работает только тренажерный зал в тестовом режиме, как говорят, где могут прийти позаниматься на тренажерах, но при этом санузел и душевые отсутствуют. На улице установили биотуалет, несмотря на морозную погоду. Помещение очень холодно, батареи еле теплые, при этом сами сотрудники ФОКа в верхней одежде. Нас убеждают в том, что занятия в тренажерном зале бесплатные, но на дверях мы увидели вывеску о том, что членские взносы, указан расчетный счет, якобы эти взносы благотворительные. Масштабною реконструкцією займається фірма з Мирнограду «Сітістрой», яка, до речі, виконує і будівництво ЦНАПу у Покровську. За коментарями перевіряючи звернулися до завгоспу ФОКу Оксани Мазурик. Жінка спілкувалася з можновладцями Родинського неохоче та поводила себе дуже зухвало. А коли взагалі планується ремонтні роботи закінчити? Когда планируется? Ну, я так понимаю, до конца 2019 года. Все вопросы управления к заказчику. Пока идут там ремонтные работы, я же его не ремонтирую, правильно? Ни директор его не ремонтирует, ни уборщицы туда не ходят. Все, мы не опекуемся. Им занимается полностью строительная компания. Акты выполненных работ подписывает только заказчик управления. Мы ничего не подписываем, не принимаем, не отдаем, не забираем. Завхоз Мазурик Оксана Викторовна на какие-либо вопросы отказалась отвечать и сказала, что она ситуацией никакой информацией не владеет. По всем вопросам обращаться в управление молодежи, семьи и спорта. Потрапити до адміністративного корпусу ФОКу ні можновладцям, ні журналістам не вдалося. Двері зачинили, бо керівництво наказало, пояснив охоронець. Захара, приехали съемки делать. Я не пускаю. А можно пройти в ту сторону, где ведутся ремонтные работы? Ну, в смысле, это туда обращайтесь. Там свой сторож, свой охранник. А чего вы нам не открываете двери? Откройте двери! Вам сказали, вся информация. Кто вам сказал? Сестрой. У вас бригадир здесь есть, я хочу с бригадиром поговорить. Бригадир, я прораб. Ну, прораб, давайте, выйдите, пожалуйста. Вы же сейчас на данную секунду ответственны за работу. Не общаться ни с кем. Все вопросы в офис, с ними приезжайте и разбирайтесь. Хорошо? Мне так сказали. То сегодня мы хотели попасть внутрь, посмотреть, как идет ремонт. Нам преградил путь и закрыл с собой дверь. Пожилой мужчина, представился Самофалов Станислав, сказал, что якобы работает охранником. Когда я начал расспрашивать о предприятии, что за охранная структура, он сказал, что я работаю неофициально. После этого он закрылся в здании и спрятался, то есть внутрь мы не прошли. Ще восени минулого року депутати Родинського перевіряли хід ремонтних робіт.
Тоді за 9 мільйонів бюджетних коштів були поштукатурені тільки стіни та вирівняна підлога, утеплена частина будівлі. На даний час вартість реконструкції збільшилась до 12 мільйонів, але назвати дату закінчення цього довготривалого ремонту ніхто не береться. Як і розповісти, як саме зміниться фізкультурно-оздоровчий комплекс після багатомільйонного ремонту.